Он соединяет несколько, несколько несколько звериных стилей. Он соединяет мягкое и жесткое. Вы можете это использовать для своих целей. Вы можете использовать это для практического приложения в поединке. Это мягкость. For, for, for energy to give into. Listen. Это форма. You separate your mind to uh, soft uh, so hard as one. сознании вы разделяете и This is only one hard or soft. Uh, people people uh, обычно uh, люди uh, следуют только одним путем. Uh, они uh, либо следуют uh, путем жесткости, либо путем мягкости. Uh, люди видят мягкость. Uh, люди, которые не видят мягкость, не могут реагировать, не могут реагировать достаточно быстро если они чувствуют жесткость твердость силу после мягкости это сильно затрудняет им понимание и решает их способности реагировать они пытаются что-нибудь что-то сделать.